Все счастливые семьи похожи друг на друга, каждая несчастливая семья несчастлива по-своему. Число интерпретаций толстовской Анны Карениной не уступает разнообразию семейных драм, упомянутых в первой фразе великого романа. Известно более 30 экранизаций Анны Карениной, 2 балета и даже 2 мюзикла. Впервые в 2000 году разучить вокальные партии персонажам романа предложил петербургский композитор Владислав Успенский. А в год столетия со дня смерти Льва Толстого эстафету принял Марк Самойлов. Премьера его опуса состоялась на сцене Московского государственного музыкального театра под руководством Геннадия Чихачева. Анну Каренину можно спеть. Режиссер уверен, Лев Николаевич не отказался бы сходить на премьеру мюзикла по собственному роману. Он говорит, что слышит все произведения классика. В основе любого мюзикла должна лежать хорошая литература. Тогда получится мюзикл. А особенно то, что мы называем русский мюзикл. Зритель должен поплакать. Музыка Марка Самойлова этому способствует. Композитор признается, писал не мюзикл, а музыкальную драму. 10 лет он жил в Америке и знает, что такое Бродвей. Но Анна Каренина – это не шоу, а литература, говорит Самойлов. Она же сумасшедшая. Это сумасшедшая страсть, которая все губит, выжигает. Она погубила себя, мужа, любовника, сына, все. Мы садимся в поезда, уезжаем навсегда. Мы куда? Для меня в музыке Бог, богиня, мелодия. Я считаю, что все остальное о музыке приходящее, кроме мелодии. Следовать букве Толстого стремились все. Пальцем по строчкам водили и костюмеры. Наряды шили на заказ. Такую важную вещь, как платье Карениной, актриса Наталья Репич называет своим талисманом. Это венецианское кружево, которое описано в романе Льва Николаевича Толстого. Это бархат. Это, действительно, просто когда его надеваешь, оно помогает в работе над образом. Озвучить классику – дело смелое. Каким должен быть голос Каренина, Вронского, Анны Карениной? Женственный, теплый, чувственный. Я думаю, такая она, Анна. Она женщина. Все-таки он должен быть баритоном. Потому что, во-первых, военный мужчина. Манит нас этот вальс в этот день, в этот час. В первую очередь, мне кажется, он должен разговаривать очень тихо. Потому что он очень сильный человек. А человек, который очень сильный, он говорит тихо, его все слушают. Твой слишком оживленный разговор сегодня с графом Вронским на вечере княгини Тверской обратил на себя внимание. Сотни страниц романа за 2,5 часа. При этом режиссер утверждает, что в мюзикле сохранены все сюжетные линии. Это не треугольник Анна, Вронский, Каренин, что обычно бывает. Это и истории семьи Левиных, это и истории семьи Облонских. Все здесь есть. И спектакль заканчиваем мы не смертью Анны. Чихачев следует за классиком с завидным упорством. Оставил в либретто даже сон, который тревожил Анну в самые сложные моменты ее жизни. Крестьянин со взъерошенной бородой. Помогое, дамы и господа! Помогое! Мюзикл или музыкальная драма – жанр для авторов не имеет значения. Главное, чтобы зритель плакал. А гарант эмоций – безусловный. Сам роман Льва Толстого. Юлия Кундрюкова, Евгений Тимохин, служба информации телеканала «Культура».